Всем привет! Сегодня мы будем слушать Стинта. Трест называется «Свистит башка». Ну, как бы всегда мы делаем замечание Стинту, что в принципе у него получается быть песенки неплохие петь, но не хватает какой-то изюминки. Я все время к этому придираюсь. Друзья мои, напоминаю вам о том, что мы есть в телеграм-канале, где еженедельно проводим колесо фортуны. Если вы хотите, чтобы мы послушали вашу песенку, и у вас нет много денежек, можете задонатить нам туда. До Нового года у нас тариф 50 рублей за штучку, вот, а потом цена вырастет, и у вас есть шанс победить, и тогда мы послушаем вашу песенку. Если у вас есть 1000 рублей, можете донатить сюда, ссылка под этим видео, и мы 100% послушаем песенку, если она не какая-нибудь там политическая или запрещенная. Также напоминаю вам о том, что я написала 4 книги, и 5-я уже в разгаре, и в этот раз мы с Максимом творим вместе, вот, поэтому рекомендую вам ознакомиться с первыми 4, если сами не хотите, порекомендуйте друзьям, потому что без вас я не могу их никак распространять. Ну, а потом к весне мы выпустим 5-ю. Ну вот, собственно, у Максима есть свой игровой канал, куда вас тоже приглашают. Мы есть в группе ВКонтакте, где мы только не есть. Ну а сейчас мы слушаем Стинта и его «Снесенную башку». Я иду по авеню, неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Человек проблема, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарегаю бабку, соседку в OnlyFans. Пусть вместо отдыха в парке себя зафармят бабки. Что такое OnlyFans? И всю свою зарплату. Зачем? Да я сам не знаю. У меня свистит башка. Сам лечи, всем пофиг на твою голову. Не могу, такой башки не пожелаю врагу. Ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя, и он сел на 5 суток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Уже знал, что всю ее семью вчера сбила машина. И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук. У меня свистит башка. От рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Иду, куда глаза глядят, мне нечего потерять. Ведь у меня свистит башка. У меня свистит башка. Ну, как бы хочу в 105-й раз повторить одно и то же. Слишком прямолинейный, слишком песенка, то есть песенка без выпердов. Вот он рассказал, почему у него свистит башка. Да, все понятно, да, все ясно. Но елки-палки, ну как бы нет таких красивых оборотов. Мог бы рассказать, почему она у тебя, как она, что там было синее, там красное, здесь зеленое, там, ну, понимаете, вот как бы, как это объяснить? Есть люди творческие, которые могут написать красивый текст, даже про свистящую башку. У Стинта все просто, ясно и без всяких заморочек. И это как бы и является основной проблемой. То есть, ну, нормальная песенка, ну, послушал и забыл. Почему? Потому что не хватает красивого текста, не хватает какой-то интересной музыки, которая не просто вот обычная, а что-то такое заковыристое. Вот. Поработать над текстом, поработать над музыкой, вот, и все будет хорошо. Но вот как бы, ну, придраться-то вроде не к чему. Просто таких, как Стинт, много.
А чтобы стать популярным, ну хорошо, мы его тоже знаем, кстати. Он достаточно, да, популярный в своих кругах. Сколько мы слушали его всяких этих. Вот. Но чтобы стать вот в своих кругах популярной, вот таких песенок недостаточно. Нужно совершенствоваться и стремиться к чему-то большему. Вот. Ну, не буду оценивать. Вот просто, ну, как бы это песенка на 4. То есть, как бы ругать не за что, ну и хвалить особо не за что. Потому что вот я сейчас послушаю следующую песенку и уже не вспомню про Стента. Вот такое у него творчество. А хотелось бы, чтобы вот он, вот как Илюшка Мазелов, вот что-то придумал такое, и ты думаешь, вау, вот, ну, как бы, твори, у тебя все должно получиться. Вот, ну, или, в общем, короче, я не знаю, а может и не может получиться, потому что слишком такое, ну, простое, прямолинейное. То есть песенка получилась простой, хорошей, но простой, а хотелось с выпердом. Всем пока.